Катя. Апельсин Испания. 150 гривен. У лимон 99. Червоный банан. 240 гривен. себе. Так, а зеленые по 74. 75. А полуница сколько? Полуница 249. Лохина майже 800. Подешевшего О, ну, подешевше, 90. Виноград 250, 300. Нет, так, киви. Кошек 130 гривен. О, такие мандаринки хорошие. Давай таких возьмем. Мне нравятся такие с тоненькой шкуркой. Они по 140 гривен, да? мандаринки премиум. Мандарин премиум. Ну, на 89 гривен. Вода картопля по 99,90. Вода кастера по 30 гривен. Консервы нет. Так, поехали далее. Так, нам треба щось в кулінарії подивитися. Ну а походу, звісно, ми щось нагребемо ще. помімо кулінарії. І тут все, хочеш, все, що хочеш, все є. Тут такі запахи всі да, мені не дуже подобаються. Що ти, кулінарія? Де? О, там вон. Ось кулінарія, дивись, що ми будемо Риба жарена, 420 гривень, так? Да? Нічого себе. А то що, печеночный хочешь? А, не то, ну да, печенковий, блядь. глянь. Да? что, 8, по 280. Не, по 300, да? А, не, по 280, да? Или вот так и без помидора. У нас помидор есть. Ну, ози... а, да, 190. Сколько? Два? Один тебе, один мне? По 300. Три. Да. И одну Ой, вы Ой, а туда же можно одну эту все печенковые, эту и Да ничего не размажется нормально. А не, не, без помидора. Ага. Вот Ой, тут есть знышка 21. Знышка 30 сотки. с дедусем пускать кораблики, Димка. хочешь же большой. Да. Ну, хочешь возьми его, собаках возьми его опять поставили. Да не, с ним попрощались. уже ну, все попробовал. <music> Нуля какая вот коряга Вот наш човник плывет. Уже ага, от перехода плывет. Дмитрий решил с дедом Семей еще сделать. Больше будет, да? Такой получится. А, ну да, такой? Да, такой получится. Ну, добре. А ну, что ты работаешь, дедушка? Я работаю. Угу. Мы с тобой сейчас большой сделаем его. вот Сделать и чуть отпусти. побольше. Друзья, хочу сказать. Тут мы на этом пляже на 700 килось каждой лавочки стоят такие ну примитивные ну эти мусорки по две мусорки и той раз мы были ось, и молодежь что-то гуляют и старики везде чисто ось. никто вокруг не кидает все кидают прямо ведерка в этот в пакеты и все чисто и красиво. Ой, да ты шо? Кто это здесь так поет? Ну, какие? Так какие велосипедисты поехали цело. Спортсмены. Друзья, мандаринки дуже вкусные. Тоненькая шкирочка. Здесь что мы сегодня деликате купляли по 140 гривень. Такие нежные. Шкурка. шкурка такая. Мягкая и солоденькая. Уже угу. одну съели. Зараз еще одну. А Димон не хочет никак есть. Что ты ему поробишь? Хорошая. Не толстые эти пленочки. Дуже смачно. что, с ореха какой-то? А что ты хочешь с нее? Ну, может перевернуться, может. Дедушка одну сделал. Это что, мачта? А? Я а вот это? это? Да. Мачта? Фу, смотри. Тут, тут. А, нет! Сейчас вот он, он там нет. небо, какая красиво. Ой, еще солнышко. Свечи. Ты мать что делаешь? А? Мать что мы сделали? Пью, пью, пью! Ну, там чайек сколько летает, не там речь пару а порту нет, пушку, пушку Не, пушка, пушка не будет. Пташиный базар, глянь ты там, там сколько. Чаек, птичек всяких. сделали, дедушка. Какой mm. красивый. Так, дальше? Давай ее пускать. Пойдешь пускать на воду? Вот, ты в сапожках можешь зайти и взять ее. Водичка чистая, да, Плевая, да, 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 Ой, сейчас, ну сейчас он глянь, оплывает, как видишь. а он хочет сюда. Чик. Так, да, Это да, видео? да, поставь его. Дедушка, смотри, как он как сделался. Тихо, да, тихо. Намок. Ты ничего. поплыл. Пока! Чи якийсь водяний горіх. Кажуть, його зараз стійка розвелось по Дніпру. І тут ми бачимо ось на цьому берегу. І вже хочуть його вивести з червоної книги, бо він в червоній книгі був, а зараз дуже його кругом багато. И тоже вин острый, конечно, если влитку купаешься, а на стопы, что дуже боляче. Такой вин острый. Ой. И Кажут, что он естественный. Да, да. Мы сейчас возьмем и попробуем. У меня нож есть с собой. Чтобы больше вот. ну, попробовать. Конечно. А может, уже какие-то свежие. Нет, то... нет, нет. Вон по всему берегу. видите, черный. Это все, это и Это... Ну чуть-чуть бы ветер бы, хотя бы. да. Ну давайте заберем сейчас Зачем? пока это видно. Запускалось. Чувники. зараз Я треба что-то. Да? Ну зараз будем перекусим что-нибудь. Давайте. Дедушка хочет проверить, можно его... Есть там у него что-то съедобное или нету? Ты будешь пробовать? Нет. <с нет. <с нет. А я что? это, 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 это нет. то брынза, ты то не будешь есть. А, а, тебе что? другое дам да? Сладкого? Да. Не, если хочешь сырочка соленого. Я хочу сладкого. сладкого. Сладкое есть, а надо есть и соленое. Не хочешь? Нет. Там есть оладик печеночный. Нет. Печенка. Нет. он темный угу. Надо посмотрим. Не захочешь есть пока. Да uh -huh. ну лавочку не сломай. Uh -huh. О, что там беленькое. Ну Пусто. А -а -а. Тут нет ничего. Ну, то надо, он зиму пролежал, надо было осенью. А тут мягкая на этой стороне. Пусто. Тоже пусто. Ну да, они уже высохли. Пусто. Все, не удалось нам попробовать водяного я Бабушка горел пусто. Добрый, значит, будем есть то, что мы купили. Бабушка. Деликате. Бабушка, ты думала, что там что-то есть? Ну, есть, там есть, только не сейчас. Так, Димки взяли. Вот такие торты Спартак он любит. Там у нас тут еще помидорки, брынза. Ой, класс, брынзочка. Брынзочка на базаре. Мы сегодня купили по 300 гривень брынза. А вот этот? Сейчас, подожди минуточку. Так, взяли в деликате такие зразы картопляни С куркой и сыром. Да, и печенка. Ну, тут такие булочки. А, Балко. и блинчики с яблоком. Я не буду. Им смачного. Да. Запустили, получилось. Он поплыл кораблик. Также уже собираемся до дома, бо там идет дощик. Зразу вітер звідти. Похолодало трошки. Красота тут така. А ми вже попили каву свою. Поїли. Треба йти, бо Дмитрик замерзне. Вон он, деревяшка плавает, я вижу. Не деревяшка, а кораблик. Деревяшка. Ляньте, угу. mm -hmm. Гляньте, Димон замерз. Mm -hmm. <свист> Гляньте, руки какие уже в воде сидел весь. А Ай. Сейчас мама нас будет дуже сильно ругать. Нет, она не будет ругать. А что а у тебя песок под носом, Лянь? Димон, а ну... Друзья, дивиться, веселка. Ой, там идет дождик. А мы бачим. Гляньте, яка красива. Ну все, всім гарного дня, здоров'я, миру, всього самого найкращого. Дивись, яка яскрава, я так і не бачив.